ветру не скажешь шепотом, на ветру понятен крик, не ухмылкой радость хохотом, боль рыданием напрямик. Полутоновые тонкости не ухватишь на лету, здесь бы громкости да звонкости, интонации чистоту. Есть в покое скуки надолбы, вязнет в них квартирный слог. Нам проветрить душу надо бы испытанием дорог. На земле искилометренной отыскать свои пути. Вдруг в глазах девчонки ветреной навсегда себя найти. Нам бы рокота, не ропота, жизнь не пишет черновик. На ветру не слышно шепота, на ветру понятен крик. И второе сразу. Логика раскручивалась туго. Жег вопрос, как только мог он сжечь. Почему не бережем друг друга, там, где можно без труда беречь? Мимоходом, в очереди стоя, съежившись, ныряя в суету, отнимаем у себя святое право на людскую доброту. Чествуя и покоряясь жлобству, обвиняя времени каприз, жизнь перечисляем на удобство, совесть разменяв на компромисс. Рады поделиться, но последний. Заслонить собой в крутом бою. Отчего нужны несчастья и гребни, чтоб без фальши песню петь свою.